Ну що ж знову всім доброго ранку? Ми знову з'являємося у студії, але ми вже не одні. У нас з'являється гість. Так, тож зустрічайте у нас у студії Дмитро Бродяк, співробітник Харківської обласної бібліотеки для дітей. Історик добрий за доброго ранку. ранку. Доброго ранку. Ну ми сьогодні у нас така тема взагалі почнемо, мабуть, не з історії, а о, тема Добре. у нас сьогодні поради психологів. Як піднімати собі настрій? Ну Взагалі, як ви собі підіймаєте настрій? Ну, здесь вообще я бы порекомендовал... Ну, конечно, це не, не для всіх підходить, але я би порекомендував, якщо погода дозволить, просто погулять, подышать свіжим воздухом і затем почитати хорошу книгу. Хотя, опять таки поняття, хорошей книги для кожного своє, но тем не менее, це безусловно піднімає настроєння. Угу. Ну, Можна нас... буде читати десь у парку на свіжому повітрі. Якщо погода дозволить, совсем великолепно. Так, до речі, у нас цієї поради не було. Якраз вона буде записати. Треба записати. Повернемося до теми, на яку ми сьогодні хотіли поговорити, як взагалі ваша бібліотека вирішила відзначити 70-ту річницю від початку війни, адже в цьому Совершенно році верно, да. саме ця дата? цьому от в этом году, сімдесятіліття. начала Великой Отечественной войны наша библиотека, Харьковская областная библиотека для детей, решила провести целый ряд встреч с учащимися, посвященных и непосредственно дате начала войны 22 июня и некоторым памятным датам первого года войны трагического для нас года, в частности, 70-летию Бабьего Яра. Вообще в том грозном 41-м году на борьбу с захватчиками поднялся весь наш народ, в том числе и наши земляки, харьковчане поднялись на борьбу. И вот среди них было немало весьма интересных людей с необычной судьбой. К таким людям, безусловно, относится и бывший директор нашей библиотеки Иван Миронович Сыпала который за свои подвиги на фронтах Великой Отечественной войны был удостоен звания героя Советского Союза. И вот, соответственно, в год 70-летия начала войны руководство нашей библиотеки приняло решение почтить память этого человека, восстановив, насколько возможно, его биографию, выпустив посвященные ему печатные материалы и выступление также в средствах массовой информации осуществив. Ну, а еще угу. а вам удалось такого интересного с биографией? Ну, ну, действительно, сотрудники нашей библиотеки предприняли розыск по харьковским архивам, работали в историческом музее, в архиве исторического музея, удалось выяснить весьма любопытные подробности об этом человеке. Ну, выяснилось, что начало его биографии было довольно-таки типичным, характерным для поколения людей 20-30-х годов. Иван Сыпало родился 14 июня 1922 года в райцентре Зачепиловка у нас на Харьковщине в Простой. В крестьянской семье. Жизнь его в начале текла вполне, скажем так, типично для крестьянской молодежи. Он закончил школу десятилетку в Зачепиловке, затем работал в местном колхозе. Ну, в атмосфере всеобщего энтузиазма 30-х годов у него зародилась мечта о море, скажем так, довольно-таки нетипичная мечта для су сугубо сухопутной степной Зачепиловки. Он даже сумел за несколько дней буквально до начала Великой Отечественной войны поступить в Севастопольское военно-морское училище. Но начавшаяся война перечеркнула надежды и чаяния юноши, как и, в общем-то, надежды и чаяния подавляющего большинства тогдашних людей. С началом войны с подходом немцев к территории Харьковщины Иван Цыполо принял участие в эвакуации колхозного скота на территории восточных областей Украины. И в частности, таким образом он оказался на, Луганской, на Луганщине и отсюда его в январе 1942 года призвали в действующую армию. После окончания э, курсов младших лейтенантов в октябре 1942 -го года новоиспеченный командир взвода 20-летний офицер Иван Сыпало был направлен на Брянский фронт и э, сразу окунулся в пекло шедших там затяжных и тяжелых боев. Именно вот в этих боях в марте 1943 -го года он получил свое первое тяжелое ранение, несколько месяцев лечился в глубоком тылу. Когда он вернулся на фронт, то фронт уже откатился далеко на восток после Сталинградской битвы, как мы знаем. И в середине 43-го фронт уже проходил в Донбассе и в районе Курской дуги. Ну а в районе Курской дуги летом 43-го, как мы знаем, немцы предприняли мощное контрнаступление, желая переломить ход войны в свою пользу. И вот в этих боях принял участие также и Героя нашего сегодняшнего разговора Иван Миронович Сыпала. В августе 43 -го года на юге от Курска наши войска развернули освобождение Харьковщины, а к северу начали бои на Орловской и Брянской земле. И вот в этих боях на Орловщине и Брянщине участвовал командир взвода Иван Сыпал. Участвовал весьма толково и героически. Проявил себя как такой жесткий и толковый офицер, который умел направить своих бойцов к цели с минимальными потерями. Но, тем не менее, в этих боях он получил свое второе тяжелое ранение. В боях за освобождение Брянска он был снова тяжело ранен и, опять-таки, несколько месяцев лечился в тылу. Когда же он снова вернулся в родную часть, это вообще была характерная фронтовая биография, множественные ранения, постоянные и постоянные возвращения в свою часть, то 11-я гвардейская армия, в которой воевал уже полгода Иван Сыпала, была переброшена с Брянщины на белорусскую землю под Витебске. Вот в этих боях в конце 43 -го года в районе Витебска Иван Сыпало заменил в бою погибшего командира роты и официально вскоре был утвержден командованием вот в этой должности. То есть он делал достаточно -таки успешную фронтовую карьеру. Как угу. надалее склалась фронтовая в в биография ну, надо сказать, что с начала 1944 -го года советское командование готовило э, большую стратегическую операцию по освобождению Белоруссии. И в рамках этой подготовки было сформировано три белорусских фронта. В состав третьего из них, третьего белорусского фронта, вошла и 11-я гвардейская армия, в которой воевал Иван Миронович. 23 июня 1944 -го года, как мы знаем... Советские армии в Беларуси перешли в наступление и началась одна из самых грандиозных операций Великой Отечественной войны – операция «Багратион». В ходе прорыва немецкой обороны в районе города Орша отличились, в том числе и бойцы из роты гвардии лейтенанта Сыпала. Они в течение дня сумели прорвать три линии немецких траншей, уничтожили несколько немецких огневых точек и, в общем-то, помогли нашим войскам вырваться на оперативный простор, освобождая землю Белоруссии. В дальнейшем бойцы Ивана Сыпала вместе с другими советскими частями, подразделениями освободили, в частности, город Борисов, который немцы превратили в серьезный пункт своей обороны. 3 июля 1944 -го года освободили полностью разрушенный фашистами Минск. И 7-8 числа этого месяца начали уже выходить на территорию Литвы, которая непосредственно ограничилась восточной Пруссией немецкой. Этот регион издавна был таким плотом немецкого национализма и агрессии против славянских народов. Соответственно, немцы его готовились очень жестоко защищать. Путь к Восточной Пруссии для наших бойцов преградила широкая река Неман, которую тоже должна была, немцы укрепили довольно-таки основательно. Но вечером 14 июля 1944 года передовые роты лейтенантов Сыпала и Лариона вышли сходу к реке и быстро переправились через нее, захватив на левом берегу Немана важный плацдарм. И они сумели удержать этот плацдарм, несмотря на отчаянные попытки гитлеровцев сбросить гвардейцев в реку. Предпринимали десятки атак фашистов против наших бойцов при поддержке танков, авиации, артиллерии, но тем не менее сбросить наших бойцов в реку так и не смогли. И вот за этот подвиг, за форсирование Немана и за героическое удержание плацдарма на его левом берегу, Иван Сыполов в числе других бойцов 11-й армии был э, представлен к званию Героя Советского Союза с одновременным вручением Ордена Ленина, как тогда было принято. А э, также за освобождение белорусской земли и Литвы Иван Сыполов был награжден еще орденами э, Красной э, звезды э, боевого красного знамени и орденом славы. То есть он был достаточно-таки заслуженным фронтовиком. Ну а в дальнейшем он принял участие в тяжелых боях на территории Восточной Пруссии. И вот в этих затяжных осенних боях он получил очередное тяжелое ранение в обе ноги. Но на этом его участие в войне закончилось. Понятно. Угу. Ну а скажите, будь ласка, у послевоенные роки, какие факты цикавые биографии есть? В общем-то, пожалуй, да, можно так сказать. После выхода из госпиталя, он вышел из госпиталя в марте 45 -го года, ему было всего лишь 20 лет, как и большинству других фронтовиков, 20 с небольшим, но он уже был, скажем так, заслуженным фронтовым офицером. И командование решило оставить его в тылу, чтобы повышать квалификацию армейских офицеров в учебном полку в Подмосковье. Некоторое время он преподавал в этом полку, но не оставлял, скажем так, свою прежнюю мечту о море. Вновь попытался поступить в Севастопольское училище, но на этот раз у него ничего не, не вышло из этого, поскольку на фронте здоровье было подорвано вполне основательно. В общем-то, это весьма грустная, скажем так, и, и характерная до того времени ситуация, когда 20-летние ребята имели уже совершенно подорванное здоровье и не могли... Для них были закрыты многие пути в жизни. В конечном счете он, Иван Миронович решил закончить свою военную службу, уволился, демобилизовался из армии в сентябре 1946 -го года и вместе с женой и дочерью приехал в родную Зачепиловку. Вот здесь его назначили заведующим культурно-просветительским отделом местного райисполкома. Некоторое время он работал в родной Зачепиловке, а с конца 40-х годов его перевели в Харьков, и он курировал культурно-просветительскую сферу в Харьковском обкоме Компартии Украины. Вообще, надо сказать, что в те годы интенсивно развивалась сеть детских библиотек, э, всячески поощрялось приобщение ребят к чтению, и, соответственно, э, это считалось одним из приоритетных направлений культурной политики во всех республиках СССР. Поэтому неудивительно, что человека, имевшего значительный опыт руководства культурной сферы Харьковщины, Ивана Мироновича, в 1966 году назначили директором Харьковской областной библиотеки для детей. И вот он руководил нашей библиотекой на протяжении семи лет. Причем руководил очень успешно, настолько, что в одном из документов тех времен в характеристики райкома партии указано, что Иван Миронович поставил работу библиотеки так, что она стала лучшей детской библиотекой на Украине. В общем-то, весьма и весьма примечательная характеристика. Хотелось бы также отметить, что благодаря хлопотам и энергии Ивана Мироновича был снесен старый особняк, в котором библиотека находилась более, ну, с начала все послевоенное время и на его месте был построен большой проектный институт с помещениями специально для библиотеки предусмотрены. В этих помещениях, в общем-то, мы располагаемся и по сей день. То есть, в общем-то, это его заслуга, что для библиотеки были предоставлены такие светлые просторные новые помещения. Ну, после работы в нашей библиотеки несколько лет Иван Миронович Провел на посту директора Украинской книжной палаты, которая тогда в Харькове располагалась, а с 1978 -го года находился на пенсии, вплоть до своей кончины в ноябре 2002 -го года. То есть он прожил очень долгую, насыщенную и весьма примечательную жизнь, которая вот мы сегодня и Говорили. И вообще хотелось бы сказать, что, безусловно, это очень яркий представитель того поколения люд... людей, закаленного войной поколения людей, благодаря которому мы должны быть благодарны не только за историческую победу над фашизмом, за нашу нынешнюю мирную жизнь, но и за многие достижения послевоенного времени в экономике, в науке, в культуре, за те достижения, которыми мы и сейчас, в общем-то, пользуемся, поскольку, скажем, допустим, приходя в нашу библиотеку сейчас, наверное, стоит помнить и сотрудникам библиотеки, и посетителям, что во многом здание, э, облик нашей библиотеки определил ее бывший директор Иван Миронович Сыпало, герой Советского Союза, фронтовик. Ну что ж, дякуем вам. Так, и за то, что вы помните про это, вы, мабуть, очень, действительно, великий такой вклад Зробила ця людина у розвиток. Дійсно, пожалуй, найбільш существенний uh -huh. з всіх директорів совєтського времени. Uh -huh. Що ж, ми вам дуже дякуємо за те, що ви Спасибо до нас прийшли. за Возм... Так, приходьте так, ще сказать, і робіть такі екскурси в історію. І Спасибо ми большое. нагадаємо нашим глядачам, що у нас у гостях був Дмитро Бродяк, співробітник Харківської обласної бібліотеки для дітей, історик. Ну а с вами, шановные телеграммачи, мы побачимося совсем-совсем скоро.